Мгновение ока привычный гул техники и свечение экранов исчезают, мир погружается в непривычную тишину и темноту. Люди в недоумении смотрят в неработающие лампы, стараются включить телевизоры и пытаются понять, что произошло. Городские улицы, привыкшие к ярким огням, оказываются результатом кромешной тьмы. Без привычного электрического света мегаполисы превращаются в лабиринты, где единственным источником света остаются фары автомобилей и фонари телефонов, пока их заряд не иссякнет. В офисах и домах начинается хаос. Кондиционеры перестают работать, оставляя людей в душных помещениях. Лифты останавливаются, люди остаются в ловушке между этажами. Пытаясь позвонить или отправить сообщение, многие обнаруживают, что связи нет. Сотовые вышки давно зависят от электричества. Паника охватывает магазины. Кассовые аппараты и системы безопасности отключены. Торговля замирает. На улице резко уменьшается поток машин. Заправочные станции закрыты, а многие автомобили просто не заводятся без электричества. Пешеходы, привыкшие к освещенным тротуарам и пешеходным переходам, вынуждены адаптироваться к новым темным условиям, ориентируясь на шум и редкие проблески света. Но даже в этой хаотичной тишине есть место несказанной красоте. Без светового загрязнения в небе загорается множество звезд, которые многие видят впервые. В то же время первые минуты в темноте заставляют задуматься о том, что будет дальше. Ведь впереди ждет куда более сложное испытание — мир без связи. Когда мир поглощает полную тишину, исчезновение связи становится новым вызовом. Телефоны молчат, а интернет, который был неотъемлемой частью нашей повседневной жизни, внезапно недоступен. Люди в панике пытаются позвонить своим близким, но линии мертвы. Интернет-кафе, некогда полные молодежи, пустуют и бесполезны, так как без электричества сеть недоступна. Отсутствие связи парализует системы коммуникации. Новости не доходят до населения, создавая информационный вакуум, который только усиливает неуверенность и страх. Радиостанции и телевидение замолкают, оставляя людей в неведении о том, что происходит за пределами их домов. Социальные сети, столь привычные и доступные, становятся недостижимыми, лишая нас новостей и общения. Компании, которые полагаются на интернет и телефонную связь для ведения бизнеса, также встают. Онлайн-магазины не могут работать, доставка товаров замирает, а биржи приостанавливают торги. Банковские системы, зависящие от онлайн-транзакций, прекращают работу, оставляя людей без доступа к своим счетам. Тем временем отсутствие связи особенно сказывается на службах экстренной помощи. Без возможности вызывать полицию, пожарных или скорую помощь, люди остаются одни перед лицом внезапных бедствий. Не имея доступа к навигационным системам и спутниковым картам, службы спасения сталкиваются с трудностями в координации своих действий. Все это создает новую, неуютную реальность, в которой люди вынуждены полагаться на собственные силы и соседскую помощь. Несмотря на все трудности, находчивость и способность адаптироваться к новым условиям становятся важными качествами, которые могут помочь выжить в мире без связи. И хотя ситуация кажется безнадежной, возможно, она приведет к переосмыслению наших жизненных приоритетов и укреплению межличностных связей на новом уровне. В больницах внезапное отключение электричества приводит к критической ситуации. Аппараты жизнеобеспечения мгновенно замолкают, дисплеи мониторов гаснут, а шум вентиляции исчезает. Медицинский персонал, привыкший полагаться на технологии, вынужден действовать быстро. Активируются резервные источники питания для поддержания работы жизненно важных систем, но и они не могут обеспечить полный спектр медицинских услуг. В отделениях интенсивной терапии, где каждая минута на вес золота, врачи вручную начинают поддерживать пациентов, проводя реанимационные мероприятия. Портативные кислородные баллоны становятся жизненно важной необходимостью, и их запасы быстро истощаются. В операционных залах, где операции были прерваны, хирурги работают под светом фонариков, а медицинские сестры держат инструменты вручную. Замороженные медицинские товары, такие как вакцины и кровь, начинают терять свою эффективность без охлаждения. Больничные коридоры превращаются в лабиринты, где свет дают только редкие свечи и фонари. В эту напряженную атмосферу добавляется хаос, когда пациенты и посетители пытаются сориентироваться в темных помещениях. Без связи с внешним миром и невозможностью вызвать подкрепление, врачи и медсестры полагаются на свою интуицию и навык. Больницы, которые были воплощением передовых технологий и современного комфорта, внезапно возвращаются в прошлое, где медицина зависела исключительно от человеческих усилий и оптики старинных методов. Наблюдая за этими изменениями, становится ясно, что медицинская система как никогда нуждается в решимости и готовности справляться с подобными вызовами. И хотя это испытание приносит огромные трудности, оно также показывает невероятную стойкость и самоотверженность медицинского персонала. С учетом того, что свет и аппараты могут не вернуться в ближайшее время, вопрос выживания переходит в более глобальную плоскость. И снова больницы становятся свидетельством того, как люди могут справляться с чрезвычайными ситуациями, адаптируясь к новым условиям.
Когда электричество исчезает, транспортная система сталкивается с полной остановкой. На дорогах появляются километровые пробки, а светофоры перестают работать, превращая перекрестки в хаотичные арены. Водители, привыкшие к строгим правилам движения, теперь вынуждены сами договариваться о праве проезда. В крупных городах, где общественный транспорт является основным способом передвижения, жизнь резко замирает. Метро, трамваи и электрички останавливаются, оставляя сотни тысяч людей застрявшими между домом и работой. Люди, спешащие на важные встречи, оказываются в затруднительном положении, вынуждены искать альтернативные пути или просто ждать. Автобусные и железнодорожные станции становятся местом скопления растерянных пассажиров. Билеты не могут быть проверены, расписания сбиваются, а транспортные компании теряют контроль над ситуацией. В аэропортах, где каждая минута важна, хаос достигает пика. Полеты отменяются, и тысячи пассажиров остаются в терминалах без понимания, когда и как они смогут покинуть аэропорт. Системы контроля безопасности не работают, что делает путешествия еще более небезопасными. Те, кто полагается на частные автомобили, сталкиваются с другой проблемой. Заправочные станции закрыты, и даже если топливо есть, насосы без электричества не работают. Электронные системы зажигания в новейших автомобилях также отказываются функционировать без электричества, оставляя владельцев в отчаянии. В это время велосипеды и пешие прогулки становятся единственными надежными способами передвижения. На улицах появляются группы людей, разделяющих сложившиеся испытания и помогающих друг другу ориентироваться в этой новой реальности. В сельской местности животные, такие как лошади, снова становятся важными транспортными средствами, как это было в прошлом. Эта транспортная катастрофа подчеркивает уязвимость современных систем перед лицом отсутствия электричества и заставляет всех искать новые решения проблемы. В этой темной эпохе человеческая находчивость и способность адаптироваться становятся основными ключами к выживанию. В условиях полномасштабного отключения электроэнергии люди впервые оказываются перед лицом неизведанной реальности жизни без гаджетов. Мир, привыкший к мгновенным сообщениям и постоянному присутствию в социальных сетях, внезапно погружается в цифровую пустоту. Смартфоны, так долго бывшие верными спутниками и помощниками, теперь бесполезны, поскольку без электричества их батареи быстро исчерпываются. Интернет, ставший основной площадкой для общения и получения информации, перестает существовать в привычном виде. Первые часы без гаджетов вызывают смешанные чувства. Для одних это похоже на вынужденную цифровую детоксикацию, шанс отдохнуть от постоянного потока уведомлений и концентрации на экранах. Встречи с друзьями и семьей теперь происходят лицом к лицу. Разговоры становятся глубже и искреннее. Появляется возможность заняться теми делами, до которых раньше не доходили руки, и пересмотреть свои приоритеты. Однако для многих отсутствие привычных технологий становится причиной паники. Люди, живущие в мегаполисах, полагающиеся на навигационные приложения и онлайн-сервисы для планирования повседневной жизни, оказываются дезориентированы. Молодежь, выросшая в цифровой эпохе, впервые сталкивается с необходимостью развлекаться без гаджетов, что приводит к растерянности. Аплодисменты в виде лайков и сердечек заменяются живыми эмоциями, которые требуют новых навыков общения и самовыражения. В этот момент старые, проверенные временем способы развлечения и досуга выходят на первый план. Настольные игры, чтение книг, прогулки на свежем воздухе и пикники возвращаются в моду. Люди создают импровизированные концерты и вечера настольных игр, чтобы отвлечься от тревог. В то же время чувство уязвимости и беспомощности, вызванное отключением от цифрового мира, подталкивает к поиску новых решений и стратегий выживания. Такой неожиданный переход к жизни без гаджетов открывает и позитивные аспекты, восстанавливается живое общение, возрастает внимание к окружающему миру и природным явлениям. Но хотя это временное состояние может показаться романтичным, напряжение и неопределенность продолжают расти. И в этой новой реальности, где электроника и технологии становятся лишь воспоминанием, люди осознают важность личных связей и способностей поддерживать друг друга, несмотря на оглушительное молчание технологий. Когда исчезает электричество, холодильники и морозильные камеры, давно ставшие частью современной жизни, превращаются в бесполезные коробки. Пищевые запасы начинают угрожающе быстро портиться, и перед людьми встает задача – спасение еды. Без охлаждения продукты, как мясо, молочные изделия и многие фрукты и овощи, теряют свои свойства и начинают разлагаться. Взамен этому неожиданному вызову семьи начинают предпринимать экстренные меры. Сначала многие стараются как можно быстрее сварить или приготовить скоропортящиеся продукты, чтобы продлить их срок хранения. Гриль на заднем дворе или портативные плиты становятся основными помощниками в этой задаче. Люди объединяются с соседями, чтобы разделить продукты и приготовить совместные обеды, используя те ресурсы, что есть под рукой. Со временем успешными стратегиями стали использование традиционных методов консервации, таких как засолка, копчение и консервирование. Некоторые начинают сушить фрукты и овощи на открытом воздухе, как это делали их предки, обеспечивая себя пищевыми запасами на долгий срок. Банки и контейнеры находятся на вес золота. Они помогают сохранить пищу безопасно
безопасной и пригодной для употребления. В городах и пригородах люди обращаются к местным рынкам, но и там новые трудности. Без электричества доставка свежих товаров затруднена, и многие продукты исчезают с полок быстрее, чем они могут быть пополнены. В этой ситуации особенно важными становятся навыки выращивания овощей и фруктов в домашних садах и огородах. Разумное распределение запасов и возможность обмениваться продуктами с соседями становится неотъемлемой частью выживания. Взаимная поддержка и кооперация становятся ключевыми, когда запасы истощаются и требуется быстро адаптироваться к новым условиям жизни. В мире, где холодильники больше не работают, люди вынуждены использовать каждую возможность, чтобы предотвратить порчу своих запасов. Хотя это создает массу трудностей, такие испытания также открывают новые возможности для развития общности и солидарности. Прямо перед нашими глазами меняется подход к приготовлению и хранению пищи, а это, в свою очередь, подготавливает нас к следующим, не менее сложным шагам в этом незнакомом мире тьмы. Когда огни гаснут и мир погружается в темноту, города становятся неожиданно уязвимыми. Улицы, обычно освещенные сиянием фонарей, покрываются густой тенью, создавая идеальные условия для тех, кто ищет момент для противозаконных действий. В условиях, когда камеры безопасности отключены, а охранные системы не работают, уровень преступности может резко возрасти. Без света, который всегда был символом порядка и безопасности, города превращаются в лабиринты, где злоумышленники могут действовать безнаказанно. Полиция, полагающаяся на радиосвязь для координации своих действий, оказывается едва ли не лишенной своей основной силы. Патрульные автомобили застревают в бесконечных пробках, а офицеры вынуждены выходить на улицы пешком. Без камер наблюдения полиции приходится полагаться на собственные силы и бдительность граждан, чтобы поддерживать хоть какое-то подобие порядка. В то же время отсутствие связи делает невозможной оперативную передачу информации о происшествиях и нарушениях. Жители, привыкшие к уверенности в собственной безопасности, оказываются в непривычной ситуации. Личное чувство защищенности исчезает вместе с электричеством, заставляя многих искать альтернативные меры для гарантии своей безопасности. Люди начинают заколачивать окна и двери, свечи и портативные фонари, единственные источники света, стали незаменимыми помощниками в создании ощущения безопасности в темноте. Магазины, аптеки и другие заведения закрываются, чтобы предотвратить возможные грабежи. Владельцы небольших бизнесов круглосуточно охраняют свои имущества или временно их эвакуируют. В густонаселенных районах соседи объединяются для организации добровольных патрулей, чтобы защитить свои дома и улицы от преступников. Взаимопомощь становится жизненно важной, когда каждый стремится сохранить порядок и безопасность в своем окружении. Эта неожиданная уязвимость городов без электричества сообщает о критической зависимости современных обществ от технологий. В такой темной эпохе жителям предстоит искать новые способы защиты и выживания, полагаясь на друг друга в условиях, где каждый светлый миг на вес золота. Без электричества мы оказываемся свидетелями невольного возвращения к аналоговым технологиям, напоминая о том, как жили наши предки. В эпоху цифровых чудес многие забыли о существовании механических приборов, бумажных карт и старомодных пишущих машинок. Но в этот момент они становятся незаменимыми союзниками. Люди начинают искать старые карты, чтобы ориентироваться в городе, ведь GPS не работает. Компасы, которые долгое время пылились на полках, снова находят применение, помогая определять направление. Библиотеки, ранее недооцененные в цифровую эпоху, становятся центрами информации и общения. Люди читают более активно, чем когда-либо, а книги заменяют интернет как основной источник знаний. Магазины и предприятия ищут старые кассовые аппараты и бухгалтерские книги, чтобы продолжать вести дела без цифровой инфраструктуры. Радио на батарейках снова звучит в домах, предоставляя хоть какую-то связь с окружающим миром. Люди начинают записывать важные события и вести личные дневники, как это делали их предшественники, чтобы сохранить важные воспоминания. Письма и открытки становятся единственной формой связи на расстоянии, возвращая в моду медленное, но более личное общение. Музыканты и артисты выступают на улицах и в парках, используя только свои инструменты и голоса. В это время механические часы и будильники остаются надежными спутниками, обеспечивая четкий ритм дня. Даже настольные игры и головоломки, давно забытые в углу, обретают новую жизнь, развлекая и занимая юмор. Возвращение к аналоговым технологиям не только напоминает о прошлом, но и демонстрирует удивительную устойчивость человечества. В этой темной эпохе, где электроника молчит, люди находят способы адаптироваться и поддерживать связь с миром, полагаясь не только на современные удобства, но и на проверенные временем методы. В этой новой реальности важно не только выживать, но и учиться ценить то, что когда-то казалось устаревшим и ненужным. В
то время как человечество борется с последствиями отключения электричества, природа начинает постепенно восстанавливать свои позиции. Городские горизонты, обычно скрытые за пеленой смога и светового загрязнения, становятся яснее. Небо, с которого исчезла привычная городская дымка, раскрывает безграничное количество звезд, удивляющее горожан, многие из которых впервые видят такую картину. Звуки природы, пение птиц, жужжание насекомых и шелест деревьев становятся более отчетливыми, ведь они больше не заглушены гудением техники и шумом автомобилей. Реки и озера начинают очищаться. Отсутствие промышленных выбросов и стоков делает воду более прозрачной и чистой. Рыбы, которых ранее пугало загрязнение и шум, возвращаются в свои привычные ареалы обитания. Дикая природа, обычно избегавшая городских окрестностей, начинает отвоевывать пространство. Олени, лисы и даже медведи, осмелевшие в отсутствие людей и техники, пробуждают внимание горожан, напоминая о временах дикой природы. Растения начинают быстрее расти. Отсутствуют ограничения из-за недостатка света и загрязнений. Цветы, деревья и кустарники обильно цветут, создавая яркие оазисы в опустевших парках и садах. Пчелы и другие насекомые-опылители, незаметно вернувшиеся в города, оживляют экосистему, помогая поддерживать баланс в природе. В сельских районах фермеры замечают положительные перемены в своих посевах. Земли, давно истощенные интенсивным использованием технологий и удобрений, начинают восстанавливать плодородие. Земледелие становится более устойчивым и экологически чистым, когда люди начинают полагаться на натуральные методы обработки земли. Возвращение природы к своей прежней красоте не остается незамеченным. Люди, привыкшие к комфорту и современным технологиям, начинают осознавать хрупкость и важность окружающей среды. В этот период природа показывает свою силу и способность к восстановлению, давая шанс на перезагрузку и обновление, в то время как человечество находит в этом некую надежду на будущее. Когда электричество возвращается, мы оказываемся перед лицом неожиданных открытий и уроков. Первое, что бросается в глаза, это наша глубокая зависимость от технологий. Мы привыкли к комфорту, который обеспечивает электричество, и его отсутствие заставляет нас пересмотреть наши привычки и потребности. Самоорганизация и находчивость становятся ключевыми навыками в мире, где технологии временно потеряли свою мощь. Люди начинают ценить простоту и эффективность аналоговых решений, которые играют важную роль в выживании. Восстановление электричества также показывает важность солидарности и взаимопомощи. В условиях кризиса люди объединяются, чтобы помочь друг другу, делясь ресурсами и опытом. Эти временные сообщества и поддержка укрепляют социальные связи, которые могут продолжать развиваться и после восстановления нормальной жизни. Становится яснее, что индивидуальные усилия и совместная работа играют существенную роль в преодолении трудных моментов. Другой важный урок заключается в понимании хрупкости нашей природной среды. Временное отсутствие электричества дает нам возможность увидеть, как быстро природа может восстанавливаться, когда человек временно отступает. Это свидетельство огромной силы природы, которая может вдохновить нас на более бережное отношение к окружающей среде и устойчивый образ жизни. Введение таких простых, но важных изменений в нашу повседневную жизнь может помочь уменьшить нашу зависимость от технологий и сделать нас более устойчивыми к будущим вызовам. В результате этого испытания мы учимся ценить человеческие отношения и простые радости жизни, которые часто упускаются из виду в стремительном цифровом мире. Эти уроки, полученные в темноте, открывают новые перспективы и возможности для более гармоничного сосуществования с природой и друг с другом.